Ставили на пресс-конференции Сергей Розумовского Шевченко як полковник Каскада, это как? Ну, это как, как? Я не как? полковник Каскада, я полковник армии. Ну, вы войскослужбовец, а Каскад это то подразделение, в котором начиналась моя служба. И, а, и я его ветеран, так скажем. А сегодня Каскад это внутренний миротворческий кабинет Украины, который продолжает действовать на оккупированной территории продолжают работать в Донецке, продолжают помогать нашим пленам, выводить отсюда оттуда людей. И это, поверьте, очень и очень тяжелая, тяжелая работа. Ну, нас там за глаза называют профсоюз спецназа. Может быть, так оно как бы и есть. А в команде Маломужа вы чем занимаетесь? Конкретно какой работой занимаетесь? А, а, понимаете как? Команда маломужа сегодня это такое, знаете, вольное объединение различных сил, да, то есть нет никакого закостеневшего там костяка, внутреннего устава, там, как положено место, да, это добровольное объединение организаций, где каждый берется за то, знаете, вот, как сегодня в добровольческих батальонах, с утра встал, ага, нужен снайпер, кто будет снайпером? значит, ты, кто будет пулеметчиком, я, понимаешь, то есть сегодня у Николая Григорьевича каждый берет на себя ту ответственность, которую он может нести, я лично думаю, что вот мы вполне способны взять на себя направление волонтерского руха, добровольческих соединений. Это нам близко и, и понятно. да. Ну и понятно, что вся армейская тема, и особенно больная тема наша, самая больная, это разведка и силы специальных операций. То есть вот это направление, мы думаем, что мы знаем, как его... Как роботу да каках как этим, що з этим делать і як його реформувати? І ми чули. дали відповідь тій людині, яка запитала, що сьогодні робити простим українцям, тим, які лікарям, там вчителям і всім іншим людям. Все ж хотіли ще вас перепитати на вашу думку, як їм то зрозуміло, що треба прийти десь написати, що зробить для України, але питання досить банальне, і досить просте. Як їм сьогодні вижити на, на, на те, що відбувається, що затримки з грошима, що безробіття. полный хаос, и люди э, так мечутся, не знают, как выжить. Знаете, я вам скажу вот что, что сейчас, наверное, пришел такой час, когда, знаете, есть такой письменный город, да? Вот он написал знаменитую книжку Тарас Бульба. Угу. Помните, что там было написано? Что в Украине кто-то бандарничал, кто-то пахал землю, кто-то еще что-то делал, да? Но приходил час, и глашатые шли по рынкам и кричали, хватит вам. Гречкосеи и баболюбы на печках нежится, да, да землю пачкает, это желтый это да. И, и все, что не есть, бандарь разбивал бочку, земледелец сломал плуг, и все, что не есть в Украине, садилось на конь. Вот так написал Гоголь. Вот сейчас пришел тот момент, когда надо забыть о том, что ты врач, ты лекарь, от, от, отбросить моменты вот этого, понимаете. Они же на этом нас и ловят. На ежедневном проблеме безденежья. Проблем, да. И тебе забивают с утра на дольше этот мозг, что тебе нечем кормить семью, что тебе нечем платить в школах. Так. И общество атомизируется, распадает на, распадается на озабоченных вот этими повседневными бытовухами людей. Сейчас пришел момент, когда мы или докажем, что мы народ и способны мы створить, я не побоюсь этого слова, да, украинскую народную державу, за почетковатую, может быть, с нуля. Даже с я... минуса большого, да, Я даже всего. я очень уверен, что уже тут реформировать нечего. Ну просто нечего. И ты кого да. не да. смешно. Нечего реформировать. Надо все делать с нуля. Понимаешь? А ноль, что такое ноль? Все государства в свете начинались э, современные и с одного, с общенародного собрания, с народных сборов. Так начиналась Франция, Америка, там, что будь ничто, да? То есть мы должны решить для себя, кто мы, где мы. Для чего это нам надо и как мы будем жить дальше? Без ответа на этот вопрос дальнейшее бегание за 200 гривнами пособий, субсидий и еще ведет только к одному, к вымиранию. Вот абсолютно правильно сказал полковник наш, да, политолог. Это геноцид. И мы должны понять, что это реальный геноцид украинского народа. С ним победить его, решая проблемы ежеминутной зарплаты там невозможно. Речь стоит быть че не быть. Знаешь, выжить или не выжить. Бог с ними. Я лично как бы, ну, у меня достаточно большой опыт службы. Я готов выжить в любой ситуации. То есть, как бы, откопать все, что закопано, знаете, как в том анекдоте. Квитка может быть плохо, а сброя хорошо, да. Но я не за себя. Волнуюсь. Мы должны подумать сегодня, прежде всего, я, я не зря сказал о тех, о тех украинцах, которым сегодня по 15, по 14 лет. Если цей безлад будет продолжаться, ну что это будет? 20 лет им что? Шукать себе, шукать державу? Их это куда-то там лишь. Это страшная, страшная перспектива. Страшна. Я лично вот смотрю, у меня половина бойцов в каскаде, там люди по 19, по 20 лет. Они уже попроходили АТО, вот они сейчас вернулись, Смотрят это вот такими глазами, и в них нет будущего, Знаешь? И ответ у них один на все вопросы: автомат Калашникова. Мы говорит, не мы не верим ни политикам, ни каким идеям. Мы знаем, что только одно спасет Украину: вывести цех Покетгов с кабинетов и перестрелять. Но мы тоже не, но это тоже, понимаешь, не выход. Мы это кровавое колесо триста лет крутим, триста лет. А? начиная с, с, с Хмельниччины. Но да? же влада своими действиями нас бывает, в том числе и а на взумовно, фронте. А Безумовно. Безумно. Понимаешь? Они этого больше всего... всего я знаю их... а? бороться с этой Они владой, этого обожают, правильно, больше всего. Я а? знаю бороться с этой владой. Знаете, я вам скажу вот что. Бо а... долгосроковые перспективы мы почули. Академики, что ли, от уряд, это очень хорошо. Есть два момента. Первый момент, как ни странно, знаете, не все в России покидки, так скажем, да. Есть настоящие русские люди, которых я очень уважаю, в том числе вот там есть такой Невзоров Александр. Ну помните, 600 секунд, конечно, он знаменитый, конечно. да, человек. Он недавно сказал замечательную вещь. Он сказал, нам нужна революция в России. И не для того, чтобы сменить правительство. Правительство менялись уже много раз. Должен родиться новый русский народ. Итогом новой революции в России, говорит, должен стать новый русский народ. Это золотые слова. Сегодня итогом нашей борьбы, нашей борьбы, да, вот как в книжке у меня прописано, должен стать новый украинский народ. А не... К этому приложится все. Держава, уряд, войско, все. Але без этого ничего не будет. Это на, раз. напрошується на да, запитання. это за да. вопрос? А Может нам краще, легше, простейше сделать и... революцию в России, чтобы они отвлеклись на свои, на свои проблемы, и тогда оставили залишили Украину в спокойной. Уже... Да, да. Так, ви, я, вас я, я, я вас просто прошу вот этой вещи, Мне уже объявили угрози национальной безопасности России, да. и вы знаете, в розыске объявили, да, на территории, что я там диверсант занимаюсь вот а, но <смех> <смех> <И> еще момент <laughs> И еще момент я если помните был такой детский писатель как вы говорите как с ними бороться но опять бить палкой по голове ходить понимаете но для народа это как-то стыдно, знаете, мне очень стыдно, когда выходят там генпрокуроры или президент, и говорят, я вот командую, я там что-то разрубил, предложил, а меня не слухают, меня никто не слухает, меня никто не выполняет, никто ничего не делает. Так ты ж кто? Ты кому жалуешься? Понимаешь? Так и мы, мы не можем пал в этих лягушек ходить по болоту палкой шевелить, мы, мы этого не можем делать. Но есть такой детский писатель Корней Чуковский, помнишь? Вот, mm -hmm. э... У него есть замечательное произведение, называется «Федорина горе". Вот когда Федора очень плохо обращалась со своей посудой, не мыла там ее, не чистила, Федора не стала выходить на кухню, митинговать, лупить Федору там, ее выбрасывать. Посуда развернулась и ушла. Сказала, жить сами. Знаешь? Вот когда свобода, помнишь, когда свобода дорвалась до Верховной Рады, именно дорвалась, первое, что она сделала, они бегали с болгарками и пилили забор вокруг, вокруг Рады. А я к ним подошел и говорю, Олег, что вы робите? Он говорит, а что? Я говорю, вам не пилиться и забор надо, а еще три поставить вокруг и сказать, вот сидите там и делайте, что, что за угодно, принимайте, голосуйте, а мы как-нибудь вот тоже без вас. Без вас Понимаешь? Потому что украинский народ, особливый народ, он всегда жил, вот то, что говорит Пастушенко, народный суверенитет, да, мы всегда им жили. У нас борьба государственного на народа но суверенитета вечно. Нам все время навязывали царей, там еще. А украинец, он привязан до, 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 своего, понимаешь? До своего, вот еще ты еще на помидоры, да? Там виска, кисть идет, да хай дай, будь либо агрики не потоптала. Так они же на Москву идут, да хай идут, понимаешь? Тут и только когда начинает касаться его, как, э, как сегодня говорят боевики с той стороны, говорят, мы удивляемся, странный говорит, народ, Начинаешь их лупить, говорит, их вроде как немного. Только там одного-второго не любили, они как пчелы. Чем больше их бьешь, они тем, больше, тем злее и тем больше их слетается. Они трогали, по ним себе мед там несли улики и, и все. Но э, так вот. Э, мы сегодня... Э, и вот это, о чем разница между народным и государственным суверенитетом. Знаешь, вот основной... Посмотри, основной мотив. Что говорит Россия? Они не способность создать державность. У них никогда не было государственности. Они жили в лесу, молились колесу. У них не было, у них никогда ничего не было. Так я сегодня считаю, в глобальном свете, да, мы весь глобальный свет опередили на 300 лет. Сейчас весь, весь мир, вся цивилизация о том, идет, что государство, как институция, отмирает. А мы так жили еще, 500, еще 400 лет назад. Выбирали гетманов, выбирали судей, выбирали войсковых страши, скорбничих там, все, понимаешь? Жили статуты, у них не было державности. Да, у нас не было территории, кордонов, царей, так что? От этого было плохо? У нас был статут Великого княжеского литовства, у нас было Магдебургское право. Мы, украинские дикари, как они нас называют, да? В лице простого казака Пилипа Орлика написали первую конституцию вообще в мире, в свете, да? Вот дикуны, понимаешь? Чистая да, дикуна. Да. Ей... А, меня... а в чем заключается их так называемый государственный суверенитет? В том, -то, что должны все дань возить в Москву. Понимаешь, вот у меня сейчас сослуживцы бывшие, я сам в Севастополе, да, последнее место службы Севастополь. И они, ну, созваниваемся, известно, да. Они говорят, боже, что ж происходит? Я говорю, а я вам идиотам говорил, что в Киев взятки возить легче, ближе и меньше, чем в Москву. Я говорю, у нас при любом раскладе за пять звонков в телефонах ты попадаешь к президенту страны. Любой человек. В Москве ты никогда не попадешь. Никому. Они сейчас только это поняли. Знаешь? Что, то, что им выходило в 10 ты, тысяч ты, долларов. Что сейчас да. вычеркну, им сейчас но... в миллион обходится. Так речни. вот, понимаешь, ты говоришь, сделать революцию в России, я почему так долго? Русский народ тоже требует того же самого. Он уже не выдерживает бесконечного величия этих царств государств. І що немного його взагалі не буде взагалі? Ваш вони не успіють з нами довоювати, як вони щезнуть. Значить, рецепт і не по не на так на настанок. Чим пиляти ці бомбити, палити шини? Я теж не призиваю паси Боже до диверсій, То може дійсно відключити світло, хоча би Верховній Раді, щоб вона не приймала таких рішень і не і не і не це. не было геноцида украинского народа. И так выключать и на три. А там довести стабилизуется. Крайне, есть крайне стабилизуется эффективные все. мирные способы борьбы. Вот вы представьте себе, что мы возьмем и сделаем общенациональный день молчания. Все украинцы в этот день в знак протеста не выйдут из своих домов. Вот просто останутся дома с утра вот все представляете, пустой Киев, пустые города, бегающий Порошенко по улицам. Где вы? Выходите! Понимаете? Эксклюзивно украинском моноторкомпании Ничего Столетия. не надо. Бороться с тарифами. Что значит бороться с тарифами? Давайте все вместе в пятницу... Не будем платить. Не, зачем? В пятницу на час отключим свет у себя дома. Возьмем вино, зажгем свечи, поговорим с детьми. На час все отключат. Все, но только все. И они на коленях приползут и поставят эти тарифы, какие нужны. Эксклюзивно украинская мова Компания телекомпании «Столица». Щиро, ваша Валентина Виноградова.